Темой моей работы «Берег Парка». Это натюрморт, состоящий из бытовых предметов, который отражает предпраздничный крестьянский быт, а также время приготовления к покраске яиц. Статичность композиции предметов оживляет присутствие домашнего кота. Он вносит состояние уюта и умиротворения. Данную работу я выполнила с помощью графитного карандаша и бумаги. Следующая моя работа – это живописная серия натюрмортов с цветами. Здесь изображена моя любимая пора года – лето. Это и первый месяц лета, июль, украшенный ромашками, и август, дарящий нам первые плоды. А также это яркая и теплая осень, которая богата на красивые вечера. Данные работы я выполнила с помощью гуаши.